Во страхом Божиим и верою приступите. Благословение ты во имя Господне, Бог Господь явися нам. Причастники, молимся все верою, Господи, исповедуя, ко ты есть воистину Христос, Сын Бога живаго. Пришедем мы грешно спасти, от них же первый есть мы, еще верую. Яко сие самое пречистое тело Твое, самая честная кровь Твоя. Молюся оба Тебе, помилуй меня и прости мне вся прегрешение мое, вольно и невольно. Я же словом, я же делом, я же ведение и неведение. Исподобие осужденно причаститься, причистые Твои таинства, оставление грехов моих и жизнь вечную. Аминь. Вечери Твои тайные дни, Сыне Божий, причастниками оприми. Небо врагом тайну повем, не лобзанья тебе дам, яко Иуда. Ну-ка, разбойник, исповедуй тебя, помяни меня, Господи, во царстве Твоем. Да не в суд или в осуждение будет мне причащение, причистый Твой тайн, новое исцеление души и тела. Аминь. Аминь. Причистое тело и кровь Господа Бога и Спаса нашей из Христа причащается. Причащается работа Леонида. Причащается тело и кровь Господа Бога Спасенного Христа, причащается Божий Божий Константин. Господи, любовь, я твою жизнь.
Спаса нас Христа причащается за Божие имя. Благослови грехов и жизнь вечную. Аминь. Причисто тело и кровь Господа Бога спаса нас Христа причащается за Божие Анастасия. Благослови грехов и жизнь вечную. Причисто тело и кровь Господа Бога спаса нас Христа причащается за Божие Людмила. Восстановление грехов и жизни вечно. Аминь. Причисто тело и кровь Господа Бога спаса нас, причащается раб Божий надежда. Восстановление грехов и жизни вечно. Аминь. Причисто тело и кровь Господа Бога спаса нас, Христа, причащается раб Божий надежда. Восстановление грехов и жизни вечно. Яко ты есть освящение наше, тебе славу высылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Аминь.
Господу Богу. Господи, помилуй. Благословляй, благословящий Тебя, Господи, священ на Тебя, уповающий, спаси люди Твои, благослови достояние Твое, исполнение церкви Твоя, сохрани святи любящие, благолепие дома Твоего. Ты тех воспасай божественную силу и не остави нас, уповающих на Тебя. Мир, мир, вей Твоему дару и церковь, Твоим священникам и всем людям Твоим, яко всякое дание, благо и всяк дар совершенства Духа, исходя от Тебе, со свет в Тебе славы, благодарение и поклонение воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Будь имя Господне благословено отныне и до века. Будь имя Господне благословено отныне и до века. Будь имя Господне благословено отныне и до века. Благослови Господи на всякое время. Выйду хвала Его в всех моих. О Господи, похвалится душа моя. Да слышат кротцы и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною. И вознесите меня во вкупе. Взыска Господа и услыша мя. И от всех скорбей моих избави мя. Приступите к Нему и просветитеся. И лица ваши не постыдятся. Все нищего звали Господь услышай, и от всей скорби его спаси. Ополчится в нем Господь, на крест боящийся его, и избавит их. Вкусите и видите, яко благ Господь, блажен муж и же уповает нам. Бойтесь Господа все святые его, яко не смешение боящимся Его, богатя нищаше и взалкаша, взыскающие же Господа не лишатся всякого блага. Придите, чада, послушайте меня, страху Господню научу вас. Кто из человек хотят живут, любя не видите благи. Удержи язык твой от зла, и усни твои же не глаголотисти. Уклонись от зла и сотвори благо, взыщи мира и пожени. Очи Господни на праведные, и уши его молитву их. Лица же Господне на творящие злая. Еже потребите от земли память их, вас ваша праведней, Господь услышай, и от всех скорбей их избави. Близ Господь сокрушенным сердцем, и смиренные духом спасет. Многие скорби праведным, и от всех их избави я, Господь. Храни Господь сокости, ни едино от них сокрушится. Смерть грешников люта, и ненавидящие праведного прегрешат. Избавит Господь души раб своих, и не прегрешат все уповающие на Него. Благословение Господне на вас, того благодатью человека любим всегда, ныне присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Христе Божие, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистая Своей Матери, святых славных и всех вальных апостолов, преподобных,
богоносных отец наших, святых праведных Бога Отец Акиманы и святаго преподобного Иоанна Лествичника, Его же и память ныне совершаем, и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человека любит.